Всем привет, мы опять играем в Пигги. Будем проходить уже другую главу. Так, мы уже проходим. Отлично. Давайте мы вот сразу просто пойдем, типа, и будем все искать, потому что уже меньше времени, потому что, ну, как бы... Ребят, Аня, это моя соседка моя. Скоро появится Грэнни. Грэнни появилась, ребят. Я застряла! Что за подстава? Бежим. Что я сделал не так? Почему надо мной восклицательный знак? Быстрее, ребят, бежим во все Этой девочке нужна трава. Ой, бляха, по-моему, за мной он гонится. Ах, мы втроем. Ну все, короче, мы проиграли, потому что мы, скорее всего, играли в Трайтера, и его уже убили, поэтому игра окончена. Давайте поиграем еще раз, в принципе, потому что я как бы позже зашла, это даже лучше будет. Потому что у нас будет целое время, а не как всегда будет 8 минут. Ну что, начинаем. У меня никого нету из друзей здесь, поэтому здесь будет сложнее, если я буду Грэнни. Так, какую главу выберем? Давайте 12-ю. В принципе, можно. Нет, давайте какую? Давайте 12-ю. Ладно. Итак, мы играем в 12-ю главу, как мы и сказали. Так, давайте... Так. И у нас плеер, ура! И кто Грэнни? Не я. Окей. Здесь Аню буду убивать. Сейчас, смотрите, всего нужно пистолет. Берете. Ну, и когда мы появимся? Пенни? Это типа свинка Пеппа, что ли? Я не понимаю. Мы все Джорджи! Да ну вас! Зачем я буду Джорджем? Я так никого не отличу никогда. Блин, ну зачем? Вы что? Так, здесь нужна доска. Окей. I'm okay. Так, смотрите, сейчас мы идем сюда. Да зачем мы закрыли дверь-то? Пытаться найти патроны. Молоточек. Я нашла. Я находила, бирюзовый ключик, но я их потеряла. Я просто потеряла нечаянно бирюзовый ключ. Вы знаете, бирюзовый ключ это самое главное. Да, спросите, кто дура? Я дура. Потерять самый главный ключ. Все, мы сняли. Смотрите, мы нашли молоточек. Это отлично. И мы нашли синий ключик. Мы его взяли, нет? Да, мы его взяли. Так, я не знаю, где это вот шмонька. Нам нужно 3 вещи. Ну ладно, давайте мы поищем. Нам не страшно, мы можем ее просто забакать или что-то там. Как-то я забыла сделать что-то другое. Я забыла, что именно. Так, здесь оранжевый ключик. Запомним. Запомни одну фразу. Давай. Блин, нет. А сейчас отсюда появится, да? Мне так кажется. Где она? Я не знаю, где она. Вон она на 1-м этаже. Уже на 2-м. Обожаю. О, может там есть патроны? Безумно Мне можно быть патроны. первым. Патроны мне нужны. Бежим. У меня 1 патрон, а я не умею стрелять. Плюс? Да. Ой-ё, да куда ты так поставила? Нам придется опять ждать очень долго, ребят. Ну что за подстава такое-то? Давайте вам покажу что-нибудь другое поделаем, что ли. Нет, вот новая игра началась. Отлично. Прекрасно. Ну, по-моему, тогда всех убила, что ли? Я не понимаю.
Ладно, давайте посмотрим. Мне очень интересно, кто будет сейчас Грэнни. Нас трое? Нет, уже 4. Ладно. Так. В какую главу? Давайте мы поиграем в... Как это называется? Я забыла. Ребят, Ну, короче, в 10-ю главу. Ребят, вы видели? То есть Она интересная, мне кажется. то есть вошла. И плеер. Давайте плеер. Будем голосовать за плеера. Давайте. Она вышла, то есть меня... Мы будем. Спасибо. Угу. Идеально. Я хотела взять, показать вам, что там будет. Марго какой-то. Ладно. Это, по-моему, девочка. Ладно. А, вот. Я вспомнила. Мы в торговом центре будем. Не прошла. Давайте вот это пройдем. Ну что ж. Мы сейчас попробуем пройти. Начинаем. Начинаем. И здесь у нас что вот такое? Здесь у нас... Сейчас будет плеер. И буду я. Конечно. Выбрали плеер. Возможно, сейчас будет задача или ГХП. Ой, это было близко ко мне, короче. Мы взяли фиолетовый ключик. Вышло. Ой, тут красный ключик. Нужно почувствовать. А нет, вот. Его распаковали. Мне нужны патроны. Где есть? Ну, вот это да, вот это я понимаю. Красиво. О, спасибо. Спасибо, спасибо. Где у нас могут быть патроны? Кто-нибудь знает вообще? Я нашла пистолетик, а патронов нету. Где она патроны спрятала? Это какой ключик? Надо молоток. Молоток. Какой это ключик? А, это оранжевый ключик. Надо... Ладно, пока что пистолетик возьмем. Хотя зачем, если я патрон даже не нашла? Ладно, давайте тогда оранжевый ключик возьмем. У нас любовь. Ага. Мы взяли оранжевый ключик и давайте мы пойдем вниз. Ой, господи, господи, господи. Мы что в заражении играем? Мы что? Смотрите, мы взяли вот этот ключик, но я не знаю, куда его применить. Бабка! Ребят, вы видели, как я увернулась? Короче, ребят, это просто, прости господи, это очень страшно. Она там, окей. Идем в эту сторону. Блин, я хотела не задеть. Я хотела не задеть. Не задела называется. Я не знаю, где патроны. Кто-нибудь знает? Ой, ё-моё. Пожалуйста, не надо, бабка, ты что? Ты что, не надо? Я же твоя любимица была. Значит, наверное, наверху тоже, да? Я реально не знаю, где можно взять патроны. Ну, типа, где они могут быть? Бери, молодец. Где могут быть патроны? Дело то, что нет. Я реально не знаю, где могут быть патроны, потому что бабка. Ну, пошли вместе наверх. Что, в принципе, можно было ждать. Смотрите, я думаю, вот здесь сейчас я патроны возьму и все, но здесь пусто, пусто. А может, кто-то уже типа забрал патроны эти, или я не знаю. Я вообще реально не знаю, где могут быть патроны. А, мы пистолетик оставили, у нас оранжевый ключик. Отлично, ну давайте тогда пистолетик пока что возьмем. Возьмем пистолетик. Я надеюсь, сейчас я не иду на глаза к бабке. Ха-ха. Я на это очень сильно надеюсь. Все проходит, видите, просто какой легко проходит. Ну, вы посмотрите, мы должны это пройти.
Мы все-таки не шмоги, которые никто не сможет это пройти. Но мне кажется, мы реально не сможем, потому что мы вроде двое только. О, кого я здесь вижу? Ох, кого я здесь вижу? Ха-ха. Кто-нибудь знает, где могут быть патроны? Мне кажется, просто все патроны забрали, но я что-то не слышал звука, чтобы кто-то убивал. Реально не слышала. Но, типа, может, что-то у нее есть? Так. Пойдем. Если что, еще ее закружим. То есть это очень легкая тактика. Если ее нету, просто она только что здесь была, типа стояла просто так. Давайте мы пойдем. Нет, она все еще там стоит. Да что ты там стоишь? Караулишь там что-то, я не знаю. Возьмем ключик. Мама, да мы даже ничего не сделали около двери, вы понимаете это вообще? Подождите-ка, что там? Что там? Зеленая карта? Да вы ладно, да вы чё? Я буду свининой. Ну вы смотрите, что за мной, что это за мной девочка бежит, а? Ну вы посмотрите. А, нет, она уже убежала. Хе-хе. Бежали. Классно. Ой. Извините, пожалуйста. Извините, пожалуйста. А, нет, вот еще одна девочка. Ладно. О, господи, что? Мне кажется, мы не сбежим. О, кого я здесь встретила? Вау, кого я здесь встретила? Бабку, старушку, мою внучку. Ха-ха, там какой-то пацан застрял. Аня, уйди. Аня. Господи, я испугалась, когда у меня резко вот эта вот штука появилась. Так, подождите, там бабки нету? Я думаю, нету. Ну, зачем она здесь должна быть? Мы даже доску толком не нашли. Что можно? О, стоит все-таки. Стоит все-таки. Мне кажется, ее кто-то убивает, нет? Что она здесь? Ничего нет. Кстати, здесь тоже можно бабку. Ребят, он просто пошел ко мне и все, я убила его. Мы нашли голубой ключик, но зачем он нам, когда мы не нашли доску? Скажите. Я тоже не понимаю. Ты меня убил. Я тебя убил. Да почему она там стоит, вы скажите? Он мне забакал, ребят. Забакал мне 5 секунд. Тут стуруруц, тут стуруруруц. Что здесь у нас было? Фиолетовый. Что это было? Блин. Зачем я это сделала? Я просто кружу круги. Я делаю хороводы вокруг этого торгового центра. Ну ты чё, она там стоит все еще? Да зачем ты там стоишь? Ну ё-моё, когда я уже тут голубой ключик всунут-то? Что это такое? Подождите-ка, здесь оранжевый ключик нужен? Нет, красный. Красный. А здесь? Оранжевый. Быстрее, ребят, бежим за оранжевым ключом, потому что я уверена, что мы это откроем и пройдем. У нас будет новый скин. Потому что я хочу хотя бы скин найти. Почему он здесь стоит, а? Я вспомнила, он внизу у нас. Он у нас внизу где-то. Вот на лавочке. И чё он не берется? Ребята, он не берется. Что за говно? Вот у меня синий, а этот берется. Он
Бежим за 1 минуту, мне кажется, мы успеем. Нереально кажется, что мы успеем. Пацан, я тебя спасла. Нам нужно зеркальце. Ребят, мы продолжаем. А мы в другой карте продолжили. Классно! Ой, бабка, привет, привет! Сразу появилась и сразу умирилась, называется. Бежим. Куда-нибудь уже. Какие-нибудь вещички хотя бы мы найдем сегодня, нет? О, морковка. Классно. Морковку просто так не берут. Так. Молоточек. Я нашла молоточек. Ее убили. Спасибо. Ну, 2 секунды это, конечно, мало, но хотя бы. А, там уже все раскрыли. Все, мы прошли. Мы только зашли и уже прошли. Ребята, это классно. Там уже все за меня сделали. Я думала, если надо все там искать. Какая-то грустная концовка. Там вроде рассказывается, что кролик что-то там выпил и не может с нами из-за этого поехать. Какое-то там зелье ему дала вот эта вот свинка тупая. Вот, и поэтому он не поедет. Он какой-то бухлячом, по-моему, становится, нет? Я не знаю. Ну, в общем, вот такая концовка. Я думаю, вы поняли, что за концовка, поэтому мы ее пропустим. Ну, в общем, мы не успели продолжить ту нашу карту, но мы ее почти прошли. Вроде бы. Ну, вот так вот. Не получилось, не фронтануло. Ну, в общем, всем пока. Я думаю, вам понравилось. Поэтому всем пока.